Первый вопрос. Насколько для тебя неожиданным стало приглашение в Аверлу? Ну, от Гаверлы я ждал еще летом. У нас были переговоры с Евгением Викторовичем, тренером. Он меня приглашал в команду, но Желание больше было бы играть в Львове, я его не дождался. С Америки он полетел в Америку и сказал, после Америки мне, ну, как бы, чтобы я приехал, ну, был разговор такой. Я его не дождался и подписал контракт в Львове. Уже когда ты с Львова как бы расстался, были еще предложения от других команд, ты, кроме Галерова? Кроме говорили, ну, я так звонил Черкасы, а, и в принципе был один вопрос за границу, но ну, не в Беларуси, а в Болгарии у меня было как бы, ну, не стопроцентно, как бы. а здесь Евгений Викторович стал приезжать. Да, вопросов нет. Приехал. Главный аргумент, то, что ты все-таки согласился на Гаверли, чем ты видел команду, это, наверное, как бы в но... матчах, которые, да, да? Да, мы играли, кстати, с ними два товарищеских матча с Гаверлой. Неплохой коллектив, отзывы от тренера, тренер хороший. Там, первый, второй они как бы любят игроков, которые работают. То есть, кто работает, тот и играет, как в большинстве. Хорошие тренера, это я и поехал. Под первым от Ана и от команды в целом? Как... -то. Франковск отличный город, команда тоже отличная. Очень хорошая атмосфера у нас, как и легионеров, так и украинцев. Очень перспективные украинцы есть. То есть неплохая команда, атмосфера собралась. Тренера хорошие, первый, второй тренер, второй очень фанат баскетбола. Все время подсказывает каждым игрокам, как, что, где правильно сделать. То есть, чтобы игрок мог прогрессировать. Если надо остаться, после оставайся, работай. То есть, все для роста здесь есть игроков. Говоря об игровом стиле, как бы ты мог его характеризовать? <говорил> Стиль Гаверла очень быстрый, быстрое нападение, быстрый фастбрейк, э, э, игра э, в отрыве, э, хорошее командное действие, неплохая защита. Но это принесло результат в первых турах, как ты <говорил> Да, особенно когда мы собрались вместе в командной в защите командой. Это особенно в концовках, когда это отобразилось по составу, что можно сказать? Насколько сбалансирован состав и вот участие еще в Еврокубках как бы, в команде? Насколько вот команда? Ротация неплохая, у нас есть и замены, как, как у нас, как и Гересенчук, может и третьего, четвертого играть, и Остач может третьего, четвертого. Я иногда пятого и подыгрываю. четвертого, пятого. То есть ротация есть маленькие, неплохие. То есть ротация неплохая, а в Еврокубках посмотрим, как это будет график. Пока все нормально. Твоей позиции выступает также Орегкова, да. Как вы снимаете вообще, вот, как бы друг друга Нормально, у нас дружелюбный, как я говорил, коллектив, все шутят. Даже, возможно, сейчас все улыбаются после тренировки. Язык, в общем, нашли без вопросов тут. Я иногда с ним даже в паре играю, то есть вопросов нет здесь. Со стороны ты кажешься таким открытым, открытым дружелюбным парнем. Как на самом деле так есть? Каким парнем? Дружелюбным. Я дружелюбным, да. Ну, в принципе, да, да, я открытый, дружелюбный парень. Иногда в игре могу разозлиться, могу сам на себя, на противника. Но в душе остается. качество боевые заметили болельщики, ты всегда был таким вот на борьбу. Да, всегда был, потому что другого не выбора у нас нет у украинцев. Именно здесь, в команде. У нас только идет путь к работе, че, че, че через работу, путь к игре. Потому что если будем работать, будем делать черную работу преждевременно, в защите в нападения, на подборах будем больше играть. Как тебе в зале, поддержка болельщиков? Болельщики отлично здесь поддерживают, очень любят, потому что здесь, кроме баскетбола, так мини-футбол, но больше любят здесь баскетбол, здесь спорт номер один, потому здесь фанаты просто супер, поддерживают всегда, это отлично. А, как ты считаешь, да. какой результат в в чемпионате возможно с такими которые мы сейчас имеем, И по а, я не загадываю, я говорю, сейчас все покажет, время все покажет, поставить все на свои места. Спасибо.